Возьмите эти продукты, и ваш доктор останется без работы. Врачи вам об этом никогда не расскажут. Нам понадобится всего 4 ингредиента. Берем яблоко и кладем его в кастрюльку. Сюда же кладем картошку, лук и вот такой вот небольшой кусочек имбиря. Все ингредиенты предварительно должны быть помыты, а вот чистить от шкурки ничего не надо. Теперь берем литр воды и заливаем в кастрюлю, так чтобы вода покрыла полностью наши ингредиенты. Итак, начинаем наши продукты варить, и мы ждем, когда вода закипит. Вода закипела, и теперь мы ждем, чтобы в нашей кастрюле осталась воды ровно половина. Продукты необходимо переворачивать в кастрюле, чтобы они отдали все свои полезные свойства в воде. И у нас получился вот такой вот бульончик. Теперь все это дело необходимо процедить через ситечко. И мы с вами получили очень эффективное средство от кашля сухого, мокрого и даже кашля курильщика. Принимать по 1 столовой ложке каждые полчаса, и ваш кашель вас покинет.